Тусуйтесь.
Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу. Рад вас всех тут видеть и очень рад, что у нас тут ничего не произошло такого плачевного. И вообще в целом мы продолжаем нашу неимоверную веселую тусу. И следующая песня посвящается нашему силовому аппарату, нашего государства. Называется она «Элегия умирания». Чё, как вам? Заебись или хуйня? Чё говорите, хуйня? Я не слышу. Заебись или хуйня? Оу, ебать. Предлагаю вот этому гражданину немного прибавиться, потому что в миксе немножечко не слышно вас. Конечно, пульт ты по земле катаешься. То, что я катаюсь на земле, это еще не означает, что я женщина.
Пей. Очень жаль, но только ему. Он уважаемый человек в Набережных Челнах. Пустынный житель, вода для них золото. Дар, не пей! Не пей, подумай. Вообще рад видеть здесь, лицезреть своими тупорылыми глазами. Своими тупорылыми глазами типурыл с другого города. Они к нам приехали. Вот такая хуйня. Вот спасибо вам огромное. А ну мы тем временем стартуем, хуй не дуем.
Итак, господа, я что-то вам немного разочарован. Мы, бля, ехали за 3 пизды, чтобы вот так вот сцена стоит, да? Извините, что уронил микрофон, у меня просто не слух. И поэтому я предлагаю вам, чтобы упустить вот этот проеб, поделиться на 2 части. А когда я махну рукой, вы дружно полюбите друг друга. Пожалуйста. Давайте делитесь. Можно вас полюбить? И меня тоже можно. И тебя полюбят, и меня полюбят, и всех полюбят. Меня уже в данный момент любят за жопу. Разделяйтесь на 2 части, не ебите мозга, не менжуйтесь. Давайте, блядь. Ох, блядь, пиздец. Я думал, в лес приезжают самые ёбнутые типурылы, а тут самые скучные типурылы, оказывается. Самые старые пожилые скуфы. Ну ладно, Тёмыч, ты не старый, ты работаешь с этим просто. Итак, подтягивайся поближе, вот поближе. Да иди ты сюда, и ты иди сюда, чайный пакетик, мистер, и ты иди сюда. И вы идите сюда, пожалуйста. Итак. Ну, короче, вы готовы или нет? Скажите, да или... Да, вот знаешь, вот туда. Спасибо. Исполняй, родной.
старички тоже раскачали сцену. Уважение, респектуха, блин. Чуваки, вот кто стоит вот там сбоку от мониторов, вы хотя бы хоть что-нибудь слышите? Или вы... Ну ладно, смотрите сами. В поле находимся вот здесь. Ну ладно, в лесу. Замечательно. Не заповедным, подчеркну. Ебани без кардана! Итак, кавер на песню «Возле дома твоего», сектор газа, подваливайте, веселитесь, ребята. Поехали. Достаем зажигалки все вместе, вот так, машем, оу, Следующая песня посвящается вампирским движениям. Вампирским движениям, вот этих вот комаров так называемых. Если вы меня слышите, я вас в рот ебал. Ебаные самки тупорылые.
Ампирик Тайрент, блядь. Оу, Всем спасибо! Это было круто. Давайте петь конкурс. Ты знаешь конкурс? А ты знаешь конкурс? Стал сам поебать. Что, Свет, можно? А я знаю.
Разъем! Охуенно! Ну, мы, короче, вот все уходим уже за сыном, блин, ё-моё. Это вот такие дела, блин. Всем спасибо, это была группа Архибаллиста в простонародье Абхазия. Всем спасибо, всем пока. Еблану, который разлил пиво на сцене, отдельное спасибо, кстати говоря. Спасибо большое, я тебя А как будто бы вас вообще уважаю хоть сколько-нибудь. Да пошли вы в жопу, бля. А света Я нет, да? уважаю, мне похуй. Вы вообще никому не нужны.